почему он не горит. Да и не загорит. Дело в том, что это серия паровых ковров. Только видео сняла про ковры. Это серия паровых каминов, которые максимально безопасны. Они не обжигают руки, действуют по принципу подсветки и испарения воды, который вы заранее добавляете в специальный отсек. Получаете вот такой красивый эффект.